Hello, girls. Hello, Оксана Владимировна. Let's make each other with a song. Good evening, good evening. Good evening, good evening, good evening to you. Good evening, good evening. I'm glad to see you. I'm glad to see you. Спрашиваем, как дела песенкой. Hello, good evening, how are you? 3-4. Hello, good evening. How are you? How are you? Hello, good evening. Hello, hello. How are you? How are you? I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Быстрее, Маша. I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Окей. Сегодня мы разучиваем песенку про трактор, видели? И первое, что поет трактор, по полям, по-английски by the fields, 3-4. By the fields, Слушаем дальше. Зеленый трактор едет к нам. Но у нас сегодня будет a yellow tractor. Все вместе. A yellow tractor. Ну, я хотела, чтобы вы угадали, что такое трактор, но я думаю, что вы угадали, правда? Трактор. Похоже на русское слово трактор? Окей. Зачем он нам сегодня нужен? Потому что нам сегодня он привезет domestic animals. Как вы думаете, каких животных привезет этот yellow tractor? Корову. Domestic. А вот одним словом про всех животных, кто догадается, какие это будут животные? Милена? Правильно. Domestic, скажите. Domestic. Похоже на домашние? Да. Похоже. Скажите domestic animals. Domestic animals. Можно в туалет? Конечно. А заселим мы их с вами on a farm. Как вы думаете, куда мы их заселим? Farm. Farm. Скажите farm. Мы уже заселяли их туда. Когда играли в охотников, некоторых животных мы, добрые охотники, заселяли. Ну, сейчас Ксюша сходит, потом ты сходишь. Одних мы заселяли в джунгли, других в зоопарк, а кого-то on a farm. Куда мы заселяли? Куда можно заселить? Молодец, Ева. Домашних животных. Надо на руку, На ферму. надо на руку смотреть. Да, к сожалению, вы одинаковые, девочки, простите. Ну или очень похожи. Так вот на первый взгляд даже... Ну, не похоже. Не похожи. У нас кофта разные. Разные, а когда одинаковые у вас бывают? Так, зайки. Ну, давайте так уж договоримся, мне так удобнее. Окей? Так, значит, domestic animals будем заселять on a farm. И чуть позже мы с вами построим из этих building blocks a farm для наших гостей, которых привезет a yellow tractor. Итак, значит, by the fields, повторите. By the fields, по полям. A yellow tractor. Дальше слушаем, что он поет. У него в прицепе кто-то. Он уже немножко вперед спел, да? Желтый трактор едет к нам, да? Едет к нам, is coming to us. Is coming to us. A yellow tractor is coming to us. A yellow tractor is coming to us. Мы повторим очень много раз, запомните. Еще раз. A yellow tractor is coming to us. Come, приезжать. Come, приезжать. A yellow tractor is coming to us. Нам. У него в прицепе кто-то, да? Есть кто-то в прицепе, говорят англичане. There's кто-то. Someone. В его прицеп это как почти машина. Cart. Машина. Тележка. Cart. There's someone in his cart. Я понимаю, это сложно. По слову за мной. There's someone in his cart. Поющий песенку поет, а для рифма по-английски будет singing a funny song. Поющий забавную песенку. Я добавила сюда слово забавный. Она же забавная песенка, которую они поют там, правда? Singing a funny song. Итак, by the fields. A yellow tractor is coming to us. There's someone in his cart. There's someone in his cart. Singing a funny song.
песенку поет. А ну, малыш, давай. Малыша пришлось заменить маленьким ребенком, иначе в рифму не получалось. Oh, little... А хотите, скажем, маленький малыш? Ну, малыш и так маленький. Или надо говорить little child или little baby. Что вам больше нравится? Давайте. Oh, little baby. Ну, давай, come on. Oh, little baby, come on. 3-4. Oh, little baby, come on. Come on, ну это как, а ну давай же, да? О, как там называется? А ну, малыш, давай. А вот этот come on и есть давай. Попробуй отгадать. Try to guess a song. Try to guess a song. Только мы еще добавляем слово песню. Попробуй угадать песню. Try to guess a song. Guess значит угадывать. Guess. Кто же, кто же, кто же. Но я добавила еще слово может. Кто может, кто может, кто может, кто может быть поющим такую песенку. Who can, who can, who can, who can. Мелодию слушаем. Попробуй отгадай, кто же, кто же, кто же, кто же песенку поет. А вместо кто же мы будем говорить кто может, кто может. Who can, who can, who. Мне даже малыши сегодня подпевали. Who can, who can, who can, who can. Be singing a funny song, be singing a funny song. Песенку поет, пришлось заменить поющий такую забавную песенку. Be singing the funny song, be singing the funny song. Досматриваем. Да, мелодию все запомнили, да? Ну, что сможете, подпоете. Итак, let's build a farm. Take, так, 2 building blocks. Каждый взял по 2 building blocks. И говорим building blocks. Building blocks. Строительные кубики. Building blocks. Take building blocks. 2 building blocks. 2. У всех 2? И еще по одному кубику, еще раз говорим building blocks. Итак, у всех по 3 кубика. Отъехали назад немножко. И наша задача построить не просто не столько красивую, сколько большую. A big farm. И сделать одну на всех. То есть большой такой квадрат. Или прямоугольник. Что получится? Представляем еще 4 стенки. Стенки тонкие должны быть. Чем больше, тем лучше наша ферма. Уже заворачивать там пора. Уже пора заворачивать. Что это вы мне а угол чего вы оставили? Я уже поставила. Закрываем. Уже пора закрывать ферму. А что у нас такая узкая там? Что вы уже? Они там не поместятся на такой узкой ферме. Да? Не надо сюда, иначе мы не закроем стенку. Нам надо 4 стены построить. Строим, достраиваем, достраиваем. О, у меня есть. Видите, что у вас строительство плохо завершилось? Ну, пускай это будут doors, двери. Вот так. Еще один. Еще одну дверь. Да. Туда будут animals наши заходить. Ну, можем еще одну дверь приделать, если захотим. А пока by the fields 3-4. By the fields, A yellow tractor is coming to us. There's someone in his car singing a funny song. Oh, little baby, come on. Try to guess the song. Who can be singing a funny song? Coco-doodle-doo, coco-doodle-doo. по-английски коко-ду-ду-ду. Коко-ду-ду-ду, коко-ду-ду-ду, we singing a funny song. Итак, петушка заселяет тот, кто вспоминает, как петушок по-английски. Кок. Милена, take a cock. Найди его место. Окей. В сарайчике будет. Итак, by the fields, поем. By the fields, a yellow tractor is coming to us. There's someone in his car singing a funny song. Oh, little baby, come on, try to guess the song. Who can
We singing a funny song. Поем. We singing a funny song. Кто же такой сон поет? Катя заселяет кау. Кау. И поем. By the fields, a yellow tractor is coming to us. There's someone in his cart singing a funny song. Oh, little baby, come on, try to guess the song. Hook and hook and hook and hook. Милена, не сиди так, пожалуйста. We sing a funny song. Клак, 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 клак. Клак, клак. Поем, как курочки. Клак, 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 клак. Клак, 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 клак. Да, вот нам кажется, что курочка говорит по-по-по, а англичанам кажется, что она говорит клак-клак-клак. И да, курочка по-английски кук. Это тух. Тух уже заселился, а курочка хочет хлебушка. Заселяет эхен. А мы с вами поем. By the fields, a yellow tractor is coming to us. There's someone in his cart singing a funny song. Oh, little baby, come on, try to guess the song. Hook and hook and hook and hook and be singing a funny song. It's beep, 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 beep. It's beep, it's beep, it's beep. It's chick, chick. Му-му-му-му, вообще-то му-му-му-му-му. Take, Evelina. And now, Ksyusha, take a duck for a walk. Yes, Evelina, take a duck for a walk. Лена, take a duck for a walk. Я вот сюда посадила. Можете на собачке, на коровке, на полочках, на машине покатать. Везде. Катя, take a hen for a walk. Я вот здесь посадила. A hen. Yes, Masha, take a horse. Masha, a horse. Take a horse for a walk. Horse. Моя место. У нее особый хвост, потому что она horse. Horse. Подскажи, Ева, horse. Где? Я посадила. Yes, Маша, скажи, a horse. Мгм. Ева, take up to duck. Кому я duck давала? A goose. Duck. Duck. Не путай, Милена. Ева, take a donkey. Donkey for a walk. Donkey. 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 Кто из оставшихся donkey? Котку на повышенку. Ослик. Скажи donkey. Вика, take a chick for a walk. Chick. Yes. Ты уже выгуливаешь свою кау, да? И ладно, take a pig for a walk. A pig for a walk. Правильно, можно и покатать. Да, я там тоже догадалась, Ева. Чем развлечь свою donkey? Ева, а что это у нас София никого не катает? По лошадке. Come here. Take a dog for a walk. Take a dog for a walk. Куда Dog. уехал? Что раньше времени? Dog. Dog. Смотри, dog. А теперь зовут прогулки. Hop, hop, go to the farm. Hop, go to the farm. Hop, кто за кока отвечает? Кок, чей? Ксюша. Ты что, не слышишь? Бросила петуха одного бедного. Сейчас его лиса там съест. And now, go to the farm. На ферму, Ксюша, to the farm. Погуляли домой. And now cow, go to the farm. Кто отвечает за cow? Эвелина, yes. And now duck, go to the farm. Duck, go to the farm. And now donkey, go to the farm. Donkey. Возвращается с прогулки. And now chick, go to the farm. And now horse, go to the farm. Dog, go to the farm. Pig, go to the farm. А это свинка. А свинка где? Pig, Пиг, это пиг. go to the farm. Окей. Пиг уже гадает. И, конечно же, наших животных нужно feed. Что животных? Покормить. Конечно, feed. Покормить. Скажите feed. Филипп нарезалась. Пока вы знаете только фрукты, поэтому сегодня у них на ужин фрукт.
вы вокруг фермы, Вот это. fruit, а вы берете как вещи, и прямо сейчас, так как это я объясню, что сделать, выбираете какой-то фрукт и со словами Ну, это одинаковые. например, захотела я покормить курочку, говорю ей hen, обращаюсь к ней, да, чтобы она знала, что я ее кормлю. Hen, eat a pear, съешь грушу. Eat значит съешь, повторите. Eat. Мы с вами говорили уже это слово, да? Когда мы обращаемся к животному, маленькое слово говорить не нужно. Давайте вспомним фрукты. A pear, an apple, Бананы. grapes, an orange. И что я забыла? Ничего не забыла. Бананы? Бананы забыла? Нет. Бананы. Давайте, кормите. Feed. Бананы. Чик. Чик. Eat бананы. А что вы молчите? Раз вы будете молча кормить, так неинтересно. Значит, будем по очереди. Катя. Feed. Чик. Eat. Бананы. Маша. Feed the animal. Кого знаешь? Говори. Как будет отзвук? Donkey. Donkey. Как сказать ешь? София, подскажи ей слово ешь. Два звука. Eat. Милана подсказала. Eat. Бананы. Вика. Feed someone. Покорми кого-нибудь. Eat. Яблочко. An apple. Милена. Евелина. Feed someone. Так, кого ты будешь кормить? Обращайся к нему. Не говорит, говорит просто чик. Eat. И как будет виноград? Г. Grapes. Grapes. Вот, корми. Ева. Feed someone. Выбрала кого? Называй. Так. Как будет ешь? Eat. Feed. Так. Ксюша, feed someone. Называй, кого будешь кормить. Cat. Не надо, когда мы обращаемся. Cat. Кроме Миланы, кто еще запомнил ешь? Милана, подсказывай всем. Не Eat. Катя подсказала всем. Eat. Как будет виноград? Grapes. Молодец, запомнила виноград. Милена. Кого будет кормить? Обращайся к этому животному. А если мы обращаемся, то маленькое слово не говорим. Cock. Eat. An apple. Милана, feed someone. Это я говорю, покорми кого-нибудь. Кто? Ты ж мы не знаю, не приготовил. Pig. Бананы. Окей. Так. София. София. Как мы обращаемся? Все мы покормили уже, да? По разочку. Покормила? А собака? Но я вижу, что у нас некоторые животные голодные, поэтому София говорит dog. Как будет ешь? Правильно ты говоришь. Eat. И апельсин. An orange. Orange это оранжевый. А про апельсин нужно начинать с маленького слова N. Катя, всех мы покормили. Гус у нас еще не кормленный. Катя, feed a goose. Это гус. Как сказать ешь? Нет, это котик, по-моему, яблоко говорит. Eat. Бананы. Маша, покорми лошадку. Тебе слово лошадь сегодня просто преследует. Маша, запомнила, как будет лошадка? Horse.
Кто подскажет Маше, как ешь будет? Eat. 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 Grapes. Grapes. Окей, girls. Я вижу, вы не совсем фрукты запомнили, поэтому я вам говорю, какой фрукт сейчас взять. Girls, take an apple. Не у животных не отбираем, вокруг много тоже. Я говорю, у кого правильно. Take это значит возьмите. Не вижу, что... Ну, ладно, давайте скажем так, животные уже наелись. Эвелина, и у животных тоже берем. An apple. Еще есть an apple, я вижу. А то не видят все, an apple возле меня лежит. Ксюша, ты взяла an apple? Вики. 2 не берем, чтобы всем хватило. Окей, and now, girls, take an orange. An orange. Можно подходить сюда, да, у нас тут, видите, разложены так, что где-то много. Это apple. Яблоко не бросаем, свой набор фруктов делаем. An apple. Уже взяли, теперь an orange. Нет, это не an orange. An orange это, смотри, что ты нагребла себе под ноги столько апельсинов? Это не мои. Да, а вот, ой, извини, просто. Сходи туда, там orange. София припасла. Целых 3 oranges, да? And now, take grapes. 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 Показали мне, что вы взяли. Grapes. Grapes. Все взяли правильно виноград. Скажите grapes. Grapes. And now, girls, take a pear. A pear. Так. София, что ждешь, что тебе ЭП не хватит? Всем хватило ЭП. Окей. Всех возле тебя лежит, посмотри. ЭП. And now, girls, take bananas. Так, bananas. And now, girls, bring me your fruit. Bring me your fruit. Так, и я вам сегодня еще хотела показать, как раз 5 минут у меня на это есть, мультфильм про домашних животных. Стив и Мэгги, ну... А мы когда-то в саду, мы смотрели в саду «Тайная жизнь домашних животных».